Здравствуйте. Машинка Whirlpool. Устроившись на работу, столкнулся с такой проблемой. Ось модель. Такая машинка, я думаю, всем знакома. Да, конечно, уже не в таком уж новом состоянии, но все-таки. Главное, что работает. Проблема яка? Стук барабана при отжимі просто страшний. І дивіться, в чому дело. Легко нажимаю. Об задню стенку. Ну, я думал, наверное, провысли пружины, думаю, по-любому, потому что с одной стороны нормально. Но оказывается, тут есть такие места транспортировочных болтов. Сколько подивився видео в интернете, думаю, чуешь, а забыли, наверное, вони снять эту планку. Ця ж планка тоже снимается, транспортировочная планка. Снимается, тут ставляться заглушечки, чтобы не было этих дырочек. А ця планка снимается, потому что тут выступ, туда углубление. И по нем стукает крепление. В общем, стукает именно об эти крепления. Їх знімаєте і, пожалуйста, вам, як кажуть, буде щастя. Тому що, вот, действительно, совсем чуть-чуть, а при отжимі там просто ужас. Я думал, может, просила, действительно, там пружина, может. А воно, оказывается, все-таки планку не стирали. Як вони стирали ці всі года, я не представляю.